это наш влог. Как мы идем гулять, Милена уже проснулась. Так. Я буду Ой, снимать. Сейчас у нее ее одеж... одежку. У нас полотня китинка. Так. Снимаем. Опа. Опа, я тоже буду одевать свой теплый костюм. О, забыть. Опа. Так, папа, еще пока наполни. Нет, не полный. Давай снимать шапочку. Миленочка, раздевай. Мамочка. О, вы сейчас видите ее ручки. Я поднимаю, чтобы снять Опа. Опа, попочку. попочку поднять. Это я смотрю, чтобы как ручку вытянуть. И где наша ручка? Вот так. Упа, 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 Сейчас, мама. Мамуль. ты секундочку. Всем опять привет. Туда просто мама перезывала там. У него все куколоречки давала. Так. Сейчас мы поправим носочки. Сейчас я надену копточку. Сначала. Звучит, моя на все боль. Боль. Боль, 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 боль. Пулька, пулька. Сама булька. Другая ночь, пулька. Какая булька. Прости, пальца, Ёп, макарёк. Так. Знаете, кстати, этот свитер просто такой а спереди с мифкой и полосочками. Я вот так сначала одеваю ей, а потом уже просовываю ручки, потому что так удобнее. Миленький мне, но я сейчас сяду на кровать, так мне удобнее переодевать ее. Це нормально. Ротика вилітає з ротика. Там чуть -чуть, які звуки, то просто там грає мультик на, на, в другій кімнаті, де ком, на моєї мами і моїх братиків. Братиків моєму одному три, одному пів. більше трохи, ніж пів годика. другому три годика Макар и марон. Марон самый младший выходит, а Макар средняя старшая. Я думаю, что с уже поняли. Давай шапочку сразу оденем. Опа. Я вообще боялась, что эта шапочка будет на нее чуть-чуть большая, но нет, на нее она как раз вам штанишки. Вот этот костюмчик ее, кстати, вчера одевали, когда тоже выходили гулять. С Миленой. Но я одеваю тепло, потому, очень тепло, потому что на деле сейчас еще маленький э, начался дождик, капает чуть-чуть. Поэтому я ее одеваю вот так вот. Такая шапочка, и сайт. Там холодно, я выходила, хода Вот там холодно. Мы сегодня с Миленой уже утром гуляли. Я решила сегодня вам снимать какое-то видео. Я уже на гильпу снимала на этих роликах. Давай сейчас поправим Милену такую кофточку и оденем теперь. Так, вину Милену на ручки, чтобы одеть ей кофточку. Потому что кофту надо разлаживать. Чтобы одеть, мы ее будем застебать курточка тепленькая. Так, ручки. ручки. мои. Красные ручки. Начала уже носить памперсы, так что ну, один нам э, нельзя было носить. То, что Милена была еще дуже, дуже маленькая. Вот. И тем более она не, она доношена. Поэтому Эта кофточка дуже мило смотрится на Милесе. Это тоже, она там есть э, на капюшончике ушки-мишки. Ушки-мишки. Ухи. Пяти ухи. Ухи. Все. Со мной еще пойдет гулять братик мой. Макарка. Он тоже со мной захотел. Он тоже а э, вы, Любая. со мной. Пока, я тебя позову, хорошо? Поднимайся? Нет еще. Так, вот так вот. вот давай. А Плаваемся. Все одеваемся ночью. Конечно, за булочку. Макарка, я тебя позову. Привет. Так, сегодня мы за Мы сейчас просто будем... Кольчик сосочку и будем сейчас чудо выпить. Сейчас мы ну, найдем эти каракулы. Такой сосочка. Так. Сейчас мы... Кстати, я научу, как... У вас есть держатель, как... Смотрите, вот, видите, вот такая вот штучка, продеваем, вот, вот так вот продеваем, так, берем, о, так, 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 берем и просовываем через эту деревянную штучку, или какая она у вас, там я вообще не знаю, ну, ладно. Вот так вот получается. Потом да, так нельзя на сосочку. Вот так вот так вот сробим. Все, Миленочка, уже буду сейчас. Сейчас я породилась сама и к вам уже вернусь. Я, то, я тоже выхолодилась. Я еще набрала водичку, Миленя. Бутылочку, так что я сейчас возьму нашу сумочку. С мы уже Все, мы мобыш находим. Вот так. Муга, так, все. Ми будемо зараз йти вже гуляти. Мама, де макар. Мамка, кажу, аде макар. Зараз я подивлюсь. Це ще братики, кажу. А макар, вже десь на вулиці пас. Худа там. Ми з Міленою вже вийшли гуляти. Гузі пройшов. Міліна усі роздивляється. Давай ну, я тебе, навіть я вас з ним познайомлю. Уся макарка. Уся макарка, мій младший братик. А ти будеш сам ходити і будеш гуляти з вас в пісочниці? танцювати. А ну ладно, ми тоді будемо гуляти. І я буду вот так гуляти. Ну, хорошо. Я його папа, я отець свай... мама. Не, Макарчик, ти, ти його, ти її дядя. Я його дядя, а ти його мама. Ну, ти ж мій братик, а виходить, ти, ти її дядя, це просто. Я на сон-сон-сончик. Положи, це якась красна штучка. От, от ага. Само я с... буду снимать, хорошо? Я бы я тоже буду снимать. Еху, я еху, я, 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 я. еху. Сказал привет. Что ты еще хочешь сказать? А, всем привет, мы играем на улице. Вот так. Вы его еще не бачили. Он тоже будет снимать, это а пар с нами будет? Да. Да. Сейчас вам кое-что там покажу. Мы сейчас гуляем, а Милешенька тоже там на небо дивится. Там у нас сейчас, у нас сейчас точки, у нас был маленький дождик. Сейчас не дуже так светло. Я Милешну перевожу на другую руку. Вот так вот все. Получу, да. Мы с Миленой сейчас ходим по садку, там вы можете бачить, там просто сейчас у нас вывешена вывисую... ладошка. Сейчас я вам клей покажу, покажи, вот такие, у меня тоже такие еще есть, еще есть цветной клей, э, клей-карандаш виолет. Не, у тебя такой здоровенький, бачишь? Я да. Я могу деньги двиг день, подавать. Ты будешь сейчас в песотнице гулять? ты в, в песотнице гулять будешь? Нет, я, я, я с вами буду. Вы два лети ката играете. Классно. Угу, классно. Угу. Месенка у нас такая. Ой, девочка красивая. И мальчика. Да, маленькая девочка она. И мальчик. Ну ты, ну ты, ну, ты шпратик мой. Да. Вот так она вот сейчас. Он в винтоге. Ну да, друзья, все, ты когда в приветик, этому я махал. У меня есть клей. И, все бачу. Да, за мальчику, Они Вот тут это вымазалась, я Но... так. Вот это не мазор. Мазалось тряпочкой. Там сейчас дивится. там дерево все мы сидим. Да, это вот у нас вот такая вся лавочка. Я И... его, а я его, я а ты его мама. Да, все. Покачик биши, пока хорошо. Сейчас. сейчас. Я пока я с вами буду снимать. Пока. Юболы ваши. И я тебя люблю. Я все юболы скажу. Ага, все, давай. Я юболка Я почула, что ты любовкаешь. кажешь. Ой, братик, он тут еще обнимается, так нет. Так, на милеш, водоечку, на милеш. Пушать. Буду. Вы гуляете? Да, мы снимаем сейчас. Ну, мы и гуляем, и снимаем. Мы снимаем, как мы гуляем с ними, Лена. Ой, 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 ой я вас сейчас на колени поставила. То, вот что, на колено. Лена ну, ну, поела. Ой, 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 ой. Все, Милеха, Милеша, она хочет пока хочет. Ну, все. Вот такая вот девочка у нас сладенькая тут. На ручках опа. И опа. Письмо вот так. Ты будешь тут гулять? Да. Хорошо, все, пока. Это она с тобой. Нет, это Вот так. Не надо. Москва обалдела. Вот как Милена. Вот так, Милена, ты. Что там Милена, ты? Да, и да, да, ты. Вот так, Милену. Я получила, она вот там Она. Кричинка, да, и все там что Спасибо. Хочешь подержать Милену? Давай. На, аккуратно, Тика. Миленочка. Дякую, Макарка, за цветочек. И я вас. Давай, сейчас. У -у -у. букетик остался дома, ладно? Я вот тут сюда положу, я, я сохраню, окей? Okay? Давай, -у -у. опа, Мам. сам да. гулять. А я буду, буду гулять. Хорошо. А вы никуда не идете? Нет, мы никуда не идем. Мы тут будем в садочку гулять. Пей а, в и гуляй, если хочешь. Я покажу, сижу. А, ну ладно. Ты вот так. Не ты. Да, ну, ты не Вот так, Милена там. Дивись, у нас тоже тут. Тут садочек у нас там разные цветочки. Вот она все тебе, Интересно, Милена она у нас вся девочка наделька, но она уже такая крупная, два килограмма вес два килограмма с половиной уже пойдем с нами будем с нами гулять это мне да спасибо спасибо все пошли Классно? Да. Макарчик, налезь, ты можешь еще пасты в озеро. И могу умереть. Ты умрешь, э, будет дуже тебе боляче. Мы гуляем. Мам, где ты мне Макар Что ты Макар подарил? Ось его. И там еще цветочек в сумке. Это я уже всех. покажу. Мам, я их Я спасаю всех. Мам, можешь мне два очка взять, она удобна. Можешь мне положить Букетик. Мы сейчас... Я уже Макаро, я тоже сняла. Да? Да. И со мной снимается. О, ты сяди сюда. О, моя кошка. Вот так вот.